подшипники. Тут поставил конический. Ну, пока сальники вот не закрепил. Вроде бы уже сейчас отрегулировал зазор, не клинит. Вроде бы как хорошо. Сейчас попытаюсь вот показать. Вот подшипники видны. Но сальники еще не стоят, не поставил. Просто так вот легко крутится все. Вот оно так. Попробуем дать вот так вот свет с этой стороны, может быть видно. Ну, в принципе, и так видно, вот как он стоит. Что хочу сказать. Имею такую стойку индикаторную. Она у меня, наверное, лет 30. Бывало такое, что я пользовался ею дома, так как тоже имел станок токарный, фрезерный. Но сейчас вот что заметил, она вот видите, вот еле-еле идет обратно. То есть как бы какой-то, ну не знаю, то ли она там, ну не знаю, этот механизм, наверное, должен пройти какую-то проверку. Но не работает как надо. Тут цена деления была 1/100. И вот я купил такой вот другой. И имеет какой-то там, не имеет специальный, то есть это не метутоя. Но индикатор вот имеет вот такой вот как бы приемку, да, все сделано вот по такому-то стандарту, ну как бы что-то есть. Ну и вот сам индикатор, железный корпус такой, ну и он точностью, сейчас попробую на камеру сфокусировать, 1 микрон. Поэтому мы сейчас поставим, сейчас сюда все попытаемся собрать и измерим, что у нас получилось с этими подшипниками, какое биение, какое там вообще, как оно себя ведет. Потому что потом поставим патрон, уже будет немножко как бы по-другому, да. Сейчас вот проверяем его по наружной обойме самого шпинделя. Сейчас мы дадим вот так чуть-чуть, чтобы она выбрала свое место, да, а потом начнем крутить. Сейчас у меня там значок есть, вот возьмем от этого значка и покрутим там. Так. Ну так, в пределах 5 микрон. Надеюсь, я правильно все интерпретирую. Вот так вот вроде бы зацепил. Сейчас попробую камеру снять отсюда. Ну вот куда явно закрепили. И сейчас попробуем, попытаемся, что-то получится. То есть не цепляет она ничего. Нет, не цепляет. Ладно, сейчас возьмем от нашего условного единицы вот так. Ну, там видно, да, что вот мы имеем где-то стоит на 20, 19, вот так. Ну, тут ямка, наверное, где-то там. А так видно, что где-то, ну, в пределах, да, где-то вот, я смотрю, 15. Где-то в пределах 15 микрон. Что хочу сказать, в принципе, как бы дальше, да. Я тут посидел, поразмыслил, и, ну, я не знаю, вот я попробовал порезать, поставил патрон, да, попробовал порезать, и не смог порезать. И только сегодня заметил, что у меня большой скол на пластинке. Может быть, из-за этого. Сейчас поменял пластинку. И хочу попробовать, порежет или не порежет. Вот эту вот деталь.
Вот тут две попытки были порезать, и невозможно было ее порезать. Сейчас посмотрим. Да, я хотел показать, я купил такие подшипники, вот радиально упорные, они точно как те заводские, которые сидят, не выступает ничего. Эти на 1,5 миллиметра больше, и поэтому как бы сальники другие надо поставить, ну крышечки эти. Вот если упорные, они отличаются, видите, с этой стороны обойма такая вот широкая, да, а с этой стороны вот она узкая. То есть если мы посмотрим, вот его надо вот так ставить, в меньшую обойму упирается, шпиндель натяг создает и соответственно прижимает к корпусу подшипника. И почему-то хочется такие, они такие вот, ну как бы сказать, хорошо стоят такие тугие, ну не знаю, посмотрим. И есть такое вот желание поменять это все, потому как в прошлый раз мы имели один набор такой вот для разборки, да, подшипников. Когда будем разбирать, я буду показывать это все. И я купил еще один набор вот такой вот, потому что не все операции можно с этим набором сделать. Ну и посмотрим, что. Давайте сейчас поставим патрон и попробуем. Так, ну что ж, давайте попробуем. Ну что могу сказать, режет плохо. Режет плохо, хочу хотя бы какую-нибудь смазочку. Хотя бы что-то. ВД не хочу. Есть у меня такая смазочка, хотя бы так попробую. Хотя бы чуть-чуть, может быть, даст эффект какой-то. Ну что можно сказать? Отрезать отрезали. Сказать, что в восторге? Нет, не в восторге. Диаметр 21. Как бы так, не очень отлично. Сталь такая, как от этой строительной шпильки.
То есть такая вязкая, не очень хорошая. Сейчас попробуем что-нибудь другое найдем, может быть. Заготовки. Ну, есть такой вот шестигранник, да. Сталь как бы получше. Сейчас попробуем, как он порежется. Тут еще, конечно, хочу сказать так, что суппорт, все вот это не пришабрено. То есть я смотрел снизу, и там нету залегания прям так хорошее, прям видно, где она там более протирается, где она менее протирается. Потому как не имею на данный момент линейки такой хорошей, да, чтобы это все сделать. Поэтому как бы вот он и дребезжит весь, жесткости это очень мало. Сам станок не закреплен, ничего. Но уже в прошлый раз я не смог ее отрезать на тех подшипниках. На этот тяжело, но отрезал. Сейчас попробуем эту. Ну, в принципе, что хочу сказать. Вот это вот пошло легко. Ну, скажем так, относительно легко, да. То есть, как бы, нормально. Если иметь еще смазочку нормальную, так покапать, и будет вообще супер. Горячая. Если так взять, вот, я уже довел его почти до конца. Вот кусочек остался, порезал. Тут еще такая проблема, что эти обороты для того, чтобы резать, да, они очень как бы большие. Нужны обороты поменьше, а поменьше обороты даю, не тянет двигатель. Поэтому, ну, вы знаете, я уже озвучивал в том видео предыдущем, что я куплю для этого шпинделя, я куплю серводрайв. И вот он уже пришел, я сегодня покажу его тут, в этом же видео. Просто покажу. Обзор на него будет отдельно. Ну, чего там греха таить? Уже радостнее. Уже радостнее, намного радостнее. Потому что я теперь уже сижу и думаю, задумывался, а стоит ли мне вообще менять? Или поставить вот сальники эти, закрепить тут и оставить. Но тут такая беда, что, ну не беда, эти подшипники, они-то открытые, и постоянно нужно смазывать их как-то там. Да, и под эти сальники, эти, они же такие вот распечатанные, да, они не прям такие плотные. Всегда есть вероятность, что туда стружка, пыль и все там подобное попадет. Ну вот,
отлично все. Откручивается ручка постоянно. Надо на лактайл ее поставить, я думаю, чтобы закрепить раз и навсегда. Или чуть побить ее, чтобы тяжело закрутилось и все. Ну, в принципе, срезкой станка вот. Не зря, потому что я до этого вообще ничего не мог делать. А тут на тебе порезал. Да, маленькая, да. Ну, нету просто заготовки побольше. Я бы попробовал что-то побольше. Но нету. По крайней мере, на данный момент у меня нету ничего такого побольшего. Ну, алюминий, латунь есть побольше, но показывать нету смысла, потому что там с теми материалами все отлично. Ладно. Давайте пойдем дальше. Покажу сегодня, что я приобрел для него.